Диву, скажи, будь ласка, що наразі відбувається в Херсоні з точки зору телеком галузі, з точки зору розвитку, з точки зору взагалі ситуації, щоб люди, які не стежать за ситуацією в Херсоні, одразу розуміли, що там відбувається? Ну, Розвит практично становилось. Розвивається, якщо йдеться розвиття, то очень, -очень медленно мешають постоянные обстріли. В основном это идет восстановление сети. Постоянные обстрелы. Вот сегодня мы были на конференции, мне ребята слали фотографии нон-стопом. Белозерка, Камышаны, Центр. Это то, что уже днем происходило. А еще были ночные обстрелы. Ночные обстрелы там Северный, Центр, опять же, Херсона, Антоновка, вся Прибрежка. Утром ребята приехали, разъехались, восстановили одну часть. В обед уже звонят, уже присылают фотографии, уже в других местах все ну, порвало, пообстреливали. По Поэтому по, ну, тут когда развиваться? Просто некогда. И то, это вот у меня допустим, там 10 бригад по 2 человека, а есть провайдеры, у которых там 2-3 ну, монтажника, или там 2-3 бригады. То есть там это очень тяжело как-то развиваться в таких вот условиях. Вот по ну реально очень много особенно в последнее время как бы обстрелы очень а чем усилились. обстреливать артиллерия артиллерия бывает Кабы залетают но Кабы по городу крайне редко лупят вот, в основном Белозерку вот в Белозерку было два каба подряд сбросили просто улица выкосила все полностью Кабы прилетали по Антоновке очень много. Но в основном Кабы туда, Белозерский район, ой, Белозерский, как его, Береславский район. В основном туда. Там идет, ну, именно Кабы, ракеты туда летят. Ракеты тоже прилетают, но реже. И когда прилетают ракеты, то, конечно, это прям жесть происходит. Это С-300, прям, ну, переделанные C-300, не ПВО, а они уже на землю переделаны. То Баллистика. Скорее, земля, земля. Там... Да, да, и, конечно, там тоже происходит очень, очень много. У меня есть фотографии, видео после C-300 прилетов, конечно, жесть, что творится. И тогда там не, там, ну, не заменой там 200-300 метров, а тогда уже приходится восстанавливать прям целыми кварталами. Как бы. еще... час Першу на больше страждає, и что встречаем рыжая? Кабель в основном кабель, но не только ну страдают все, страдают опоры, кабель, оборудование у абонента оно как обычно в доме, а осколками сечет в основном кабель. То есть бывает такое, что ты приезжаешь на улицу, вот был прилет, вроде бы кабель целый, у тебя не работает. Или там э, из 12 жил работает там две жилы. А кабель вроде бы визуально целый. целый. Осколка он только раз, он как лезвие. Раз и все, и не видно. Начинаешь светить, о, светится. Ну, все, надо уже менять, потому что смысл в таком кабеле, он долго не провисит. В основном кабель. А, с... а сколько у вас был рекорд кількість километров кабеля, выновленных за месяц? За месяц это вот был первый месяц после деокупации 50 километров кабеля. Населенный пункт был построен полностью заново. А во время на насколько пострадала а, Ну мы, мы же работали в, во время оккупации мы ну, не не сильно вот э, во время оккупации просто ну, мы восстанавливали то что было там в начале были там где бои были где эти ублюдки ездили просто и расстреливали муфты э, вместе с опорами э, то это мы восстанавливали, лечили. Ну, пока было чем, потом, когда вот э, не стало чем, то мы там кусками восстанавливали. Я говорил сегодня, что участок был 10 километров, на нем запланировано там 5-6 боксов, а на нем сейчас под 50 боксов. На каждой опоре, 50 грубо 50 говоря, стыков. да, 50 стыков и вот на каждой опоре практически mm -hmm. висит муфта. Этот, да, муфта. И сейчас мы уже уже когда Бывают такие дни, когда меньше обстрелов или когда там как-то не страдает наша сеть, то мы этот участок мы перетягиваем там по километру, по два взяли, заменили там. Вот ребята там отписываются мне там, сегодня там сняли 14 боксов с того участка, все, два поставили, 14 сняли. Ну, понятно, что уже и сигнал улучшился, и все, и все становится лучше. Вот. После деоккупации насколько пострадала мережа, когда российские оккупанты подорвали Каховскую дамбу? Ну, у нас скажем так, опорная сеть опорная сеть, она практически не пострадала. Пострадали абоненты. Мы потеряли очень много абонентов. Вся прибрежная зона, которая была затоплена, абоненты спустя год до сих пор возвращаются туда и говорят, ну вот, я, я сейчас только-только там закончил делать ремонт, или там снес дом заново, и там построил там что-то себе, чтобы можно было жить, как мне там восстановить? Я спрашиваю, у вас хотя бы терминал сохранился, то есть вы нам сдадите старый полом, ну, который был затопленный, мы вам поменяем бесплатно. Ну, кто-то говорит, да ну там оно все выли было, кто-то я шаг копаться там буду, ну, проверяем данные и все равно ставим бесплатно, восстанавливаем а сама сеть, опять же, там прибрежная зона во время затопления она очень сильно обстреливалась, очень сильно. И там мы не могли тогда восстанавливать. Ну на лодках мы же не будем плавать или там ходить пешком. А тогда не восстанавливали. И после того как вода спала, тогда, конечно, восстановили. Но там суммарно может быть километров пять кабеля, которые были порваны, которые были опоры были разрушены в результате обстрелов искали обходные пути, ну, вот, вот так. А насколько постраждали під час оккупации и после подрыва Каховской э, платины, плотины, Каховской ГЭС, мережи других операторов? Да, одинаково. Все ну, кабеля в основном висят на опорах. А уровень, даже если опора была полностью затоплена, это пассивная сеть. То есть, как бы, ты тут снял бокс, почистил его от ила, либо заменил его, переварил и все. То есть, тут не сильно. Это, опять же, в основном все из-за обстрелов. Даже, даже те места, которые были затоплены, страдало в основном из-за обстрелов. Оптоволокно, какая ему разница, в воде он или не в воде. Если его физически не сломать, то оно будет работать. То есть дальше она, Ну, даже тот, тот участок, который был затопленный, через него проходит оптоволокно и выходит дальше, и там он будет сигнал, и там будут люди работать. Что у вас с персоналом, и взагали есть бронирование в Херсоне? Это очень больная тема. А, вообще она как бы теоретически она есть. Но, а но выдвигаются такие условия, что тяжело это все победить. Мы вот сейчас только э, пытаемся получить статус э, критической инфраструктуры. И тоже там не, не так все просто, очень много требований, и то должны, и это так вот у вас должно, а там вы там должны там и помогать, и то там каким-то военным частям, а если приходят и говорят, то даже адрес нельзя, нельзя называть, включите нас там, где нельзя называть адрес. Как как я могу кому-то что-то подать и кому-то что-то сказать, что мы там где-то как-то что-то. С бронированием еще... Сначала статус критической инфраструктуры, а потом будем уже дальше. Кликис персонала узменшилось? Нет. У меня нет. И я стараюсь держаться за, ну, скажем так, на воспитание хорошего монтажника уходит минимум три месяца. Это это ну, с учетом того, что он приходит с улицы просто. Вот я ничего не знаю, но очень хочу работать. Не проблема. Три месяца ездит, учится, потом вот и отпускать таких людей уже особо не хочется. На твою думку, сколько на разе зараз складая население Херсона, насколько сколько ваша абонбаза? Тут ситуация динамическая. То есть в среднем от 70 до 100 тысяч населения Херсона, но она постоянно меняется. Вот, допустим, сегодня обстреляли Белозерку. Понятно, что с Белозерки там две улицы, могли просто сесть на машину и выехать. Это там до тысячи человек практически. То есть у нас очень много ставят, абоненты выезжают ставят на паузу, э, так чтобы прям вообще идет расторжение договора. Такого нет. В основном ставят на паузу. Пауза у нас в Херсоне бессрочная, бесплатная. Только нужно, чтобы абонент перезвонил и сказал, вот я выезжаю, поставьте на паузу. Те, которые не предупреждают, ну, соответственно, мы не можем всех контролировать. За ці два роки яку допомогу від держави або від там, меценатів, добродії, галузі ви отримували? Ми отримали кабель адрепсували кабель, а Діпнет, получали да, кабель. Какі-то гранти були, але тут вже не я связан з цими грантами. Я не можу сказати. Ну, не буду, щоб не, не, не обманути. были, была помощь. В основном вот по кабелю прям сильно-сильно помогали. В тот момент, когда у нас не было вообще ничего, и заказать что-то даже за деньги уже стояла какая-то очередь, нам приходил кабель, и мы прям, ну прям вау. Это очень сильно большая была Что помощь. вместе с электроэнергетикой, с отключениями? А, слава богу, пока у нас блокаутов нет, чтобы так прям, чтобы отключались. Но мы по практически полностью подготовились. У нас, по-моему, два узла остались еще на старой резервации. Это обычные аккумуляторы там, и инвертор. Но, опять же, собираем деньги и потихонечку все меняем. То есть вот осталось два узла там из Много. А скажи, будь ласка, якщо взяти ваші потреби, от перша категорія потрібна на вчора, і друга категорія потрібна для того, щоб ну, мовно було на складі, і якщо буде якийсь форс мажор, ви далі працювали. Що вам треба, в чому ваші нагальні потреби? Перше зараз це кабель і всі розходники по кабелю. Мовмофти, натяжите, боксу це все страдає. Это самое первое. Это то, что нужно, чтобы лежало, уже даже созданы микросклады в разных районах. То есть для того, чтобы не тянуть время, монтажники просто приезжают туда, берут и тут же на этом же районе работают. Вот. Это, это самое первое. Из всего остального такого, что вот могло бы быть, это сейчас, опять же, то, что дорого, и на то, на что мы долго собираем деньги, это резервация узлов по питанию. Почему? Блокаута вроде бы и нету, но вот э, в 10 утра обстреляли Белозерку. С 10 утра нет света, и его сегодня не дадут на узле. Узел на генератор. Он сейчас стоит на батареях, э, потом он, он, ну, для того, чтобы батареи зарядились, и он продержал всю ночь, став, заведут генератор, будет заряжать батареи. То есть вот э, это вторая часть, которая вот такая больная тема, это резервация узлов по питанию. Если мова идет про кабель, то в в каком кабеле потреба, сколько волокон? От 4 и там, до бесконечности. Ну, 12 в основном используется, в пон сети в основном используется от 4 до 12, ну, четыре, восемь, 12 построения. И... Що ми будемо моделювати ситуацію? Продовжуються обстріли, держава вам не допомагає, ніхто вам не допомагає. Скільки ви ще можете пропрацювати в такому авральному режимі надскладному? Ух, какова. Так... Коли ви зникнет? Прям Не вийде. Ми Не ещестним, у нас ми просто не в одному регіоні присутствуємо. Поэтому буде інший регіон допомагати так як раніше Херсон допомагав всім регіонам наш, наш у нас, далі вже будуть допомагати нам. Ну, Тяжело бросить таку ношу. Слишком много вложили, особливо після окупації, прямо аж до сльоз, обидно буде, якщо це все как то исчезнет. Чим ви мотивуєте колектив, і як ти його втримуєш, враховуючи той факт, що ми всі сьогодні бачили фотографії, коли у вас е, працівники на відновлення. ну, реально выезжают в касках, в бронежилетах, могут э, окупанты еще раз обстрелять эти районы. О, там еще не было видео из тех фотографий, там, где э, монтажники ходят, тут свистит, э, этот, э, и уже все уже на опыте, а это не туда, это не сюда, там, ага, тут лучше полежать, э, тут там э, этот, э, у нас был прилет возле офиса, ребята с кофем шли, и прилетела ну, буквально там, по-моему, 150 метров от офиса на улицу залетела. Ребята с кофем шли э, и снимают же видео после как у нас офис, речка и там уже дальше, то есть все моментально происходит. Если танк стреляет, то вот так вот э, выход приход, вот так раз раз. И то есть между выстрелом и приходом одна если, секунды. Если от танка, да, там одна, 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 две секунды максимум. Если уже артиллерия там, то и артиллерия стоит дальше. Есть время там четыре там пять секунд. Есть время там как-то упасть. То початку прилетело, потом звук. Не, не, выход. Слышишь четко выход. Если свистит, значит где-то совсем рядом. А, а может такое, что ну, далеко Пролетая там, аж в Чернобайку, допустим, летит, то не слышим ни свиста, ничего, просто уже слышим там э, приход. Э, мотивация монтажников, э, он, в принципе, не надо, они все местные, они все местные, и это те люди, которые пробыли со мной э, в оккупацию, они все видели, и им они, я уже говорил, э, э, у меня в оккупацию нет ни одного монтажника, который не пострадал бы как-то. Так или иначе, то там на посту, то там, то... Ну, в общем, очень много было. Ничего хорошего. Да, да, хорошего точно ничего не было. И там то тому лещей надавали, тому там почки отбили, тому там еще что-то, тому кусачками, его же кусачками пытались пальцы откусить. Ну, вот такие они. Интересные, веселые люди. <кх> Поэтому мотивировать их, их и не надо. Они видят каждый день, как страдает город это их город, и они сами хотят, чтобы это все работало. При этом, что они понимают, что если мы не будем восстанавливать, не будет абонентов, не будет зарплаты, а работы сейчас вот так в Херсоне, чтобы прям прийти и найти где-то работу, это не так просто. И еще так, чтобы как-то платили. Поэтому это непросто. Друзі, якщо ви хочете допомогти українським провайдерам з прифронтових регіонів, у нас під цим відео будуть всі посилання. Ви можете долучатись до наших ініціатив. Якщо ви виробник обладнання, постачальник або провайдер з регіонів України, де все добре, немає обстрілів і далеко від фронту. Долучайтесь, допомагайте, тому що на цих людях, на цих стоїках тримається зв'язок для прифронтових регіонів, для громадян України, для військових та спецкористувачів спецабонентів, і їм реальна потрібна допомога, тому що вони виживають і працюють в надскладних умовах, і для кожного з них. Кожен день може стати останнім в житті, тому долучайтесь до наших ініціатив. Тобі, Данила, дякую за розповідь. Слава Україні! Героям слава. переговорка